Так, вот с нашим Opel вот такая вот интересная история. Ну, не интересная, а слушаем. Вот такой вот скрип. Посоветовались с друзьями. Подумали, это скорее всего шаровая. Снизу подергали, вроде все идет в шаровую. Менять пока некогда. Попробуем сделать интересную комбинацию. Вот. Шаровая. Все продергали, не стучит ничего, вот только скрипит и все. И попробуем сделать, как любому больному, укол. Укол, подпыльник, масло вколем и посмотрим, что будет. Вот мы вкололи масло. Пыльник весь помокрел, видать, ему уже плохо. И сейчас попробуем расшатать. Если поможет, то можно ехать. Будет менять шаровую. Пробуем шатать. Вот сейчас уже все, ничего не слышно. Но оно скрипнуло там раза 3 или 4 и затихло. То есть поломку диагностировали правильно. Скрипит шаровая, нужно менять. Но это сделаем чуть попозже. Купим шаровые. Еще сложность в том, что здесь стоят еще родные шаровые. Сейчас попробую показать. Вот, если видите, стоят заклепки, а не болты. То есть шаровые еще не снимались, стоят родные. Вот такая вот у нас будет загвоздочка. Ну ладно, зато хоть можно не скрипеть, а более-менее ехать. Вот такое коротенькое видео. Не знаю, полезное или нет. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем до встречи.